Храп– это звуковое явление, которое происходит при дыхании во сне. Он обычно возникает из-за вибрации мягких тканей во время дыхания, когда воздух проходит через горло и носовые пути. И вот несколько причин, почему люди могут храпеть во сне. Это наиболее распространенная причина храпа– обструктивная апноэ сна. Обструктивная апноэ сна происходит, когда мягкие ткани в задней части горла расслабляются и блокируют дыхательные пути на короткий период. Это приводит к частичному или полному прекращению дыхания, вызывая вибрации ткани и храп. Также много зависит от положения тела. Некоторые позы способствуют увеличению вероятности храпа. Например, сон на спине может способствовать сжатию горла и увеличению вероятности храпа в разы. Еще очень важный пункт– это анатомическая особенность. У людей с увеличенной мягкой небой, увеличенными миндалинами или узкими дыхательными путями больше вероятность храпа. Избыточный вес тоже одна из причин. У людей с избыточным весом часто наблюдается храп из-за дополнительной жировой ткани в области горла, которая может оказывать дополнительное давление на дыхательные пути. А еще употребление алкоголя и седативных препаратов также могут повлиять на храп. Употребление алкоголя или определенных лекарств, таких как седативные препараты, может расслабить мышцы горла, что также может способствовать храпу. Если храп мешает вашему сну или сну вашего партнера, обратитесь к врачу или специалисту по сну для получения советов и важного лечения. Некоторые случаи храпа могут указывать на более серьезные проблемы со здоровьем, такие как обструктивное апноэ сна, которое может требовать специального лечения. На самом деле от храпа страдают миллионы людей по всей Земле. Это мужчины и женщины разных возрастов. У одних он появляется после 30, у других после 60 лет. В большинстве своем эта проблема касается малоподвижных людей, потому что их сердечно-сосудистая система уже плохо справляется с кровообращением. Если во время храпа не происходит остановки дыхания, то серьезной опасности для здоровья он не представляет, но доставляет неудобства другим, спящим рядом людям. Почему же люди храпят во сне? Чаще всего эта проблема возникает, когда спящий лежит на спине. Язык перемещается ближе к горлу и мешает свободному потоку в легкие воздуха. В результате образуется вибрация в задней части неба мягкой ткани. Отсюда и получается громкий храп. Еще одна причина– это индивидуальные особенности самой глотки. Во время бодрствования мышцы гортани никак не препятствуют прохождению воздуха. В то время сна они расслабляются, и тогда проход становится довольно узким, и появляется этот звук. А вот причиной постоянного громкого храпа может стать определенные индивидуальные особенности рта. Например, смещение носовой перегородки в результате трав, мягкое небо, врожденный скошенный подбородок, хронические заболевания дыхательных путей. Храп также может быть последствием аллергии. Очень часто это наблюдается среди молодежи. Курение также может стать причиной храпа. Эта вредная привычка часто приводит к частым воспалениям и отекам гортани и трахеи. Люди, страдающие ожирением, чаще всего сталкиваются с такой неприятной проблемой, так как жир в области шеи приводит к сдавливанию дыхательных путей. Это повышает вероятность их спадения во сне. Употребление алкоголя также приводит к расслаблению мышц гортани, что провоцирует храп во сне. Влияние храпа на мозг человека очень великое. По результатам многолетних исследований апноэ сна сказывается на уменьшении серого вещества в головном мозге, который отвечает за обработку информации. Это напрямую влияет на память. Синдром обструктивного апноэ сна или СОАС – это остановка дыхания во сне. Это пугает тех, кто находится рядом и слышит, как храп сменяется тишиной, а затем опять схрапыванием. В этот момент происходит остановка. Бывают случаи, когда это происходит до 400 раз за ночь.
То есть суммарная продолжительность составляет 3-4 часа. Подобное нарушение сна служит причиной того, что человек спит беспокойно. У него наблюдаются головные боли, постоянная раздражительность, понижается концентрация внимания, ухудшается память, появляется сонливость, снижается также потенция у мужчин. Это только часть того, что может испытывать тот, кто постоянно не высыпается. В особенности опасна сонливость, когда человек находится за рулем автомобиля. По статистике, вероятность аварий на дорогах у тех, кто болен СОАС, в 10 раз превышает средний показатель аварийности. Когда человек спит, мышцы глотки теряют свой тонус. На вдохе стенки дыхательных путей сближаются и возникает полное их спадение. Таким образом возникает остановка дыхания. Чтобы открыть дыхательные пути, необходима подача сигнала от мозга к глоточным мышцам. Тогда процесс дыхания возобновится, организм насыщается кислородом, мозг снова засыпает. Но за ночь это может повторяться еще много-много раз. Из-за неоднократных продолжительных остановок дыхания понижается уровень кислорода в крови. Это оказывает влияние на работу сердца и мозга, которые потребляют большее количество кислорода. Отсюда и возникают головные боли с утра. Каждый раз, когда дыхание останавливается, организм испытывает большой стресс. Из-за этого артериальное давление на короткое время может повышаться. Вследствие возникает хроническая гипертония. Вероятность развития инсульта у таких людей повышается в разы. При наличии гипоксии и отсутствии глубокого сна понижается выработка гормона роста в организме, который отвечает за липидный обмен у взрослого человека. Ни для кого не секрет, что пища, которая поступает в организм, перерабатывается в энергию, а также в жировые запасы. Если питание отсутствует, то энергия образуется от переработки жира. Этот процесс происходит за счет гормона роста. Тогда выработка гормона нарушается. Жир начинает уже не переходить в энергию, а просто накапливается. Это приводит к тому, что человеку все время нужна пища, чтобы организм уже не покидали сила и энергия. Получается, жировые отложения остаются невостребованными, а просто накапливаются под кожу. Человек начинает набирать вес. Меры, предпринятые для похудения, не дают никакого результата без глубокого сна. Жировые отложения вокруг шеи еще больше повлияют на сужение дыхательных путей, и состояние еще больше ухудшится. Это приведет к более частым остановкам во сне. Без лечения справиться с этим будет очень трудно.